Сьогодні, 12 липня, православні відзначають День святих Петра і Павла. Про це знають майже всі. Але про те, що саме сьогодні відзначається ще одне свято, відомо небагатьом. Мова йде про професійне свято, День фотографа. Ми зустрілися з людиною, яка досягла б справжнього професіоналізму в цій галузі. І якщо ви з ним ще не зустрічались, знайомтесь. Фотограф Василь Асін. Звичайно, нашим першим питанням було. С чего все начиналось? Ну, это, наверное, династия, наверное, уже. Дело в том, что у меня в роду были фотографы, мои дяди, фотограф один, второй дядя, братья. Все три брата меня фотографировали. И я так как бы так еще с самого начала, лет с восьми, наверное, взял фотоаппарат в руки. Вот, и начал фотографировать. Ну, осознанно, конечно, было уже немного позже. А вначале это было такое влечение, дали фотоаппарат, игрушку такую хорошую, фотографировал все подряд. Вот. А потом совместно с братьями делали, проявляли пленки, делали фотографии. Вот так, ну это увлекло. Начали даже, даже когда мне, не знаю, сколько уже в юношестве, или в подростковом возрасте, я сейчас таки мечтала о своей студии даже. Даже называл, подписывал фотографии, фотостудия «Росинка». Почему Росинка не знает? Какой была Росинка? Фотографировал много. В основном фотографировал друзей. Некоторые приглашали на свадьбы фотографировать. Ну, тоже был юношеский. Вот так. В основном бесплатно фотографировал. Тогда было как бы так она и недорого все это, копейки стоила фотобумага. Но мне было приятно дарить людям какую-то радость. Вот я и раздавал всем фотографии. Отже, мрії сбываются. Василь Асин мріяв про властную фотостудию. И декілька років тому он справді и відкрив. открыл. хобі хобби переросло в профессию, наверное, после того, как меня пригласили работать в газету «Запад донбас корреспондентом. И я свои репортажи подкреплял фотографиями. И потом я стал уже чисто фотокором работать – когда меня пригласили уже в популярные ведомости, в Айцехвасе пригласили, и там я работал чисто фотокорреспондентом. Ну, делал репортажи, вел страничку, спортивную страничку вел. Вот. Ну, и это переросло уже, наверное, профессию. Я стал больше заниматься, именно посвящать свою деятельность фотографии. Вот. Было больше, наверное, каких-то задач по выполнению своей работы профессиональной. Это нужно было и динамика подчеркнуть, и действие, чтобы фотография была живой, динамичной. Вот так требовались условия в газете. Вот. Ну а потом, в 2005 году, я уже стал как частный предприниматель, открыл свою студию. Вот, и сейчас занимаюсь от студии, фотографирую. Кажуть, талановита людина талановита у всьому. Відомий журналіст та професійний фотограф Василь Асін ще служить у місцевому театрі імені Бориса Захави. Для нього бути актором. Це не просто професія, а покликання, стиль життя. Служу в театру? Ні, це вже моя професія. Це втора професія, Верній, може бути перша професія, тому що я окончив театральний інститут Верній, як? інститут культури. режиссерское образование. Вот, и работаю в театре актера. На профессиональном уровне уже считаю. Это не, хобби, а профессия стала моя. моя смысл жизни. Вот я уже в театре больше 30 лет. И даже не вижу своей деятельности без, без театра. Василь Федорович говорит, что працюючи над светлинами, Він намагається досягти того, щоб вони були природними, не сухими, щоб на фотографії була помітна душа людини, щоб фото про щось говорило навіть на підсвідомому рівні. І в цьому йому допомагає і режисерська освіта, і робота в місцевому театрі. Театр я вважаю мені в встановленні утверджені як фотограф, тому що театр е, во многом. скрывает те качества, которые должны присутствовать как фотографа, как, режиссера, потому что здесь и построение кадра, и динамика самого кадра, композиция кадра. Это все связано с театром тоже. То есть и режиссерское образование, я считаю, оно помогло мне в плане становления как фотографа. Василий Асин мая персональный сайт asin.adp.ua Заходьте, та отримайте справжнюю насолоду, в творчестве мытья. Ну а теперь всем фотографам хочу пожелать удачных, хороших работ, хороших проектов, вот, чтобы работа приносила какой-то, какое-то удовлетворение от сделанной хорошо сделанной работы. Ну и, конечно же, материальное облагосостояние, чтобы те люди, которые занимаются именно проф... на профессиональной основе получали не только удовлетворение моральное, но и материальное. Удачных снимков. Вот, ну и позитива, как можно больше позитива. И благодарных почитателей вашего таланта. Ну и фото на память.